Всем привет! Сегодня мы разбираем стукнутый двигатель от вот этого вот цифирика. Короче, я навеску снял, головы только что открутил, на одной голове погнутые клапана, сейчас попозже буду показывать, и хочу показать вам блок сверху, как выглядит поршневая. Что я хочу отметить, это рубашку охлаждения, вы посмотрите, в каком она идеальном состоянии. Мы сюда лили... Сюда был залитый качественный антифриз и присадка, которая мягкая промывка системы охлаждения. Блин, ну просто в идеале. Посмотрите вот на это состояние. Она просто новая дюралька. Выбирайте качественный антифриз, пользуйтесь проверенными брендами. Но не скажу, что все будет хорошо в автомобиле, так как ему это не помогло. Это ему не помогло не заклинить. Он все-таки стуканул. А вот с этой стороны поршень отколот, да? Вот прям так раз и пополам. Как бы. Сейчас переверну, откручу поддон и посмотрим, что там. Очень интересно, очень интересно. Маслозаборник целый. Иногда бывает, что он забивается и не может всосать. Но как бы. Вот видим вот такие кусочки. Это кусочки поршня. Вот здесь палец, стопор. Да, вот днище поршня. Вот так вот у нас выглядит шатун. Вот так выглядит шатун. Прикольно. Как будто бы это треугольный шатун. Пишите в комментариях, как его называют треугольный шатун. Ну, он довольно-таки ровный. Шатун ровный, палец в нем шевелится, вот видно, да, я руками его шевелю. Ага, вот тут немного каки, ну понятно, да, потому что двигатель заглушили, он не заглох, он просто застучал, и его заглушили. Коленвал крутится, вот он проворачивается. По чуть-чуть проворачивается. Поршень вижу, да, поршень там стоит. Но почему он там застрял, сейчас будем тоже посмотреть. Сейчас откручу колено, вытащу. Там дальше будем посмотреть, вытаскивать поршни по одному. И посмотрим, в каком состоянии находятся гильзы, точнее стенки цилиндров и, соответственно, поршня. Финалочка разбора воочию. Я, честно, первый раз с таким сталкиваюсь, но чему быть, тому не миновать. Так, смотрим. У нас в гильзе есть вот такая вот оказия. Набитая трещина, то ли царапина. С этой стороны трещины я не обнаружил. Водяная рубашка в идеале, типа никакой ржавчины, никакой коррозии, ну просто прям изи. Но тем не менее, также нету ступеньки, ну нету следов большой выработки. Прихваты, конечно, есть тепловые, но не настолько катастрофичные. Бывало и хуже, и это работало, да? Вот. Такой вот поршень в таком состоянии. Он не был прилипшим. Что заставило его вот так оторваться? Интересно. Как показывают вкладыши, типа, ну, не было такого масляного голодания, чтобы размотало. Но и опять же, это... Не шатун заклинило, да? Это поршень оторвался от шатуна. Причем палец туда-сюда вот шевелится, как бы. Масляная пленка присутствовала при разборе везде. Соответственно, вывод такой, что качество топлива оставляет желать лучшего. И при отличном, да, вот таком вот нашем топливе, детонация размолотила поршень, он расклинился и поэтому оторвался от шатуна. Шатун, в свою очередь, сколько мог, столько жил, после чего был забит в поддон.
его вот сюда вот так в поддоне заколотило, и коленвал продолжал вращаться. Автомобиль ехал, не испытывал никаких трудностей, пока масло не стало, ну, получается, шатун оторвался, давление масла здесь упало, после чего начало потихонечку жрать вкладыши, так как, ну, на масляной пленке они далеко не уедут. Вот, трещина после того, как да. После того, как шатун оторвался, коленвал продолжал свою работу. Автомобиль двигался, теряя масло как с системы смазки, с коленвала, так и с поддона, получается. Ну, после чего, соответственно, двигатель перестал работать. Также масляный фильтр, я бы не сказал, что в плачевном состоянии, как бы нормально. Масло нормально, антифриз был тоже в достатке, причем в хорошем состоянии. Помпа здесь крутится по системе ГРМ, и она, как видите, тоже исправна, не имеет никаких люфтов, каких-либо нарицаний. И причин думать, что она не циркулировала жижу. Циркулировала, все было хорошо. Вывод выхода из строя данного агрегата: плохое качество бензина, детонация и разрушение поршня, которое привело к замене двигателя, так как пострадала голова, пострадал блок, пострадал коленвал, соответственно, все шатуны подверглись масляному голоданию, потому что в коленвале не было давления после того, как оторвался шатун. Ну и целесообразнее заменить двигатель целиком и заморачиваться восстановлением данного агрегата. Чуть позже будет приобретен контрактный двигатель и установлен на автомобиль. И что будет дальше, посмотрим, как бы. Еще пока неизвестно. Ну, всем зрителям лайки, сердечки. Чао, покао. Покао.